Ларри? Что ты тут делаешь? О, привет, ребят. Я тут слежу. Зачем? Или за кем? За холодильником, братан. Черт возьми, каждый раз, когда я утром просыпаюсь после отходника, я нахожу там еду. Ларри, вообще-то... Погоди, Эш. Ларри, так ты следишь за холодильником, да? Да, чел, говорю же, чертова еда берется из ниоткуда. Да ты что? Серьезно? Черт, я разгадаю эту тайну. Я буду тут сидеть и следить. Да, чувак. Если узнаешь, кто это, то скажи мне. Конечно, братан. Обязательно. Ну, удачи, Ларри. Доброго вечера, Ларри.